мы можем и лежит в основе ситуации, которая склалась у Евгении. То, что она рассказывает о себе, недостаточно полная емко. В детстве была вымышленная, как она говорит, история о собственной болезни, с которой она обращалась неоднократно к матери. В завуалированной форме еще в какой-то. Но мама явно проигнорировала это. Мама не услышала, не почувствовала. Очень похоже, что детство не задалось так, как это могло бы быть. Там нет ни слова про отца, был ли он или не играл какой-то роли важной, что вообще не существовало в их жизни совместно. Но есть желание найти такого мужчину, которому можно было бы целиком и полностью довериться. Что здесь было пропущено, что здесь, на что стоит обращать внимание? Получить готовые отношение, Взять и получить, найти готовые. Но отношения это не то, что такое статичное, это оно развивается. Это взаимоотношения. Это не чашка ее взял, поставил, она есть. Это живые люди. Один человек, два человека, появляются дети, их значительно больше людей в семье, в кругу, определенная система. Эти взаимоотношения постоянно меняются. И это хорошо. Человек постоянно двигается, он может расти над собой, расти над ситуацию, он может развиваться, он может меняться. Но вот у нее явно было ожидание, ощущение получить что-то готовое. У нашей героини не очень устойчивая защита, защита к внешним воздействиям. Даже в конце она говорит о том, что вот моя жизнь, я не выхожу, я ничего не вижу, никаких шансов. Она попробовала какие-то варианты взаимодействия с мужчинами изначально не очень благополучная и удачная. Не было ни одного мужчины, который был такой же, как она. Со своими мечтами, желаниями, желанием иметь семью, иметь детей, желанием быть любимым, желанием быть любить, желанием любить. То есть мы видим у Евгении небажание будувати справжні реальні стосунки. Вона уникає реальності і врешті-решт обирає чоловіків, які завідомо вже програшні як варіанти для партнера действительно возникает такое ощущение, что уже начал игру, она обрекает себя на проигрыш. Тут вот-вот женится, тут уже женат, тут еще на что-то обречен. Она отодвигает заранее отношения, те, которые еще даже не сложились. Она уже отодвигается по интернету, знакомству, еще какие-то моменты, в которых вот, явно нет гарантии продолжения взаимодействий. Это говорит о том, что эта девушка недостаточно, не то что уверена в себе, она недостаточно умеет защищать себя, недостаточно умеет взаимодействовать с тем, что ей может кажется вот опасным. Но действительно отношения женщины и мужчины могут быть опасны, это правда. Могут возникнуть неприятные взаимодействия, извините, подробности такие, болезни, нежеланная беременность, да просто сексуальная эксплуатация, или даже в быту эксплуатация ну, любая, экономическая, хозяйственная, моральная, эмоциональная. Это может. Но как можно проверить это? Для этого существует вообще. Бог дал, природа дала детство. В детстве мы этому обучаемся. А вот там какая-то прореха. Родители говорят, обсуждают, жалеют, принимают ребенка. Ребенок чувствует, нет. Мир жесток, но все равно. Я буду защищен. Я найду в себе силы. Я перегруппируюсь, найду какие-то ресурсы, я желание свое осуществлю. Вот в этой семье что-то не хватило. Есть такое понятие психологии, гипноз-проблемы. То, что человек не может посмотреть на свою проблематику, проблемность, свою несостоятельность, как бы со стороны, объективно. И я хожу как бы по кругу. Психолог, психотерапевт, часто и густо играет роль зеркала фокусирующего зеркало, направляет человека на решение этой проблемы, фокусирует его внимание, сосредотачивает его, показывает какие-то ресурсные моменты. Он не ведет его за руку никуда, он создает какие-то гипотетические там, миры фантазийные, которые может человек прожить. Мы обращаемся к друзьям, подругам, но ну и здесь тоже к мамам, к родителям, там еще кому-то. Здесь тоже может не быть объективности. Люди безусловно покажут, расскажут, что с нами происходит, но в них будет заложено свою скрытую желание или помочь, или наставить, или вдохновить, или повести за собой. Это важное, нужно в человеческих отношениях. Но это не объективная картина моей проблемы. Вот, по-видимому, наша героиня с этим столкнулась. Она хотела решить проблему. У нее явно был оптимизм решить. Но она билась в одну и ту же точку. Одна и та же ситуация, одна и та же, она повторяется. Разные мужчины, разная история жизни, но одна и та же проблематика. в цьому тунелі впереді немає цвіта, і от так то вот это А ведь це нагромождення психіки, оно не безслідно. Якщо розбити цю історію на дві частини хронологічно, ми бачимо, що в першій частині Євгенії заважає її вигадана хвороба. Так, а потім, уже, коли вона зрозуміла, що такої хвороби немає, вже негативний досвід якийсь склався, і вже цей негативний досвід їй заважає будувати відносини. Так ми зрозуміли, що ця історія, яку нам виклала Євгенія, це те, що вона свідомо Може про себе сказати, те, що вона усвідомлює взагалі про своє життя. Чи може вона сама справитися з захисними механізмами, про які ми сьогодні казали? Чи це все ж таки робота зі спеціалістами? Бо вона сама не може піймати, де початок цієї проблеми, чому вона сама так реагує, чому вона сама собі вигадує якісь такі механізми поведінки? Що та похоже дійсно відбувалося. спочатку була проблема вимишлена, а потім? Достаточно было найти проблемную ситуацию, чтобы оправдать собственную бездеятельность. Но с другой стороны, эта бездеятельность, нерешительность, она, если не оправдана, она имеет корни. Это нет воспитанности решительности, инициативности, умения находить что-то новое, проявлять себя и утверждать себя в жизни. Глубокое непринятие наиболее важными людьми, в самом детстве, родителей. А где этот стержень? Он от рождения не дается Богу. Он воспитывается. Этот стержень не был воспитан. И сейчас такое ощущение, как будто у человека какое-то буквально паралич воли. Я жил как Барбара Брелис. Там были попытки срыва, наполнить себя сексуальностью, наполнить свою жизнь яркими всплесками чувств, и эмоций. Но они не принесли жила. Почему? Потому что, видимо, в основе желания все-таки лежала семья, стабильное соотношение, материнство, чувство супружества. То есть мы можем вам припустить, что ее хвороба и те механизмы поведения, которые она вызвала, эта уявная хвороба, это просто-напросто механизмы защиты. Ее психика защищает себя от каких-то невдач с человеками, так? Безусловно, это защитные механизмы. Очень интересно понять, что и от кого защищают они. Они защищают ощущение собственного благополучия, внутренней стабильности, независимо от окружающего мира. Хотя бы в этом состоянии я такая, какая и есть. И там где-то на задворках стоит такой маленький человечек, спрятавшийся, сжатый и глубоко несчастный, который не может себе позволить выйти из этого вот ущелья. Есть масса приемов. Записывать свои сны, анализировать их, свои мечты и мысли в другом состоянии рассматривать как чужую книгу. Писать о себе под каким-то псевдонимом, чужим именем, пытаться анализировать эту жизнь, потом попробовать применить ее к себе. Настолько плотно создан панцирь, который не позволяет выйти ни влево, ни вправо. Маленькие ощулочки жизни вот идет, вот, попытка наладить какие-то отношения, ну хоть с кем-нибудь. Они и то вызвали. У Нію ну, такое ощущение пренебрежения к себе, розвірялась, розочарувалась. Якщо ми кажемо не про нашу героїню, а взагалі про жінку, яка дійсно з якихось можливо медичних э, патологій не може мати дитину. Наскільки така жінка може бути прийнятною чоловіками, і наскільки це взагалі сумісно з жіночим щастям швидкому розуміти? Мислю нашої жизни составляють імпульси, котрої йдуть з глибини душі, і материнський інстинкт один із базових жін, дуже глибокий. Неудовлетворение его прямым или хотя бы косвенным способом делает женщину глубоко несчастной. Немногие женщины добились собственного счастья без детей, трансформируя эти чувства в нечто другое. Брали детей из приюта и наполняли их жизнь смыслом и любовью. Но в любом случае, в любом случае, понять, что это за чувство, насколько оно глубоко, и где его можно направить, в какую сторону, дать ему возможность реализоваться. Возможно, это даст шанс, даст шанс наполнить свою жизнь смыслом, счастьем и любовью. 38 лет – это не конец жизни. Возможно, это даже не средина, которая заваливает за край. Все полно духовных сил, достаточно физических сил. Жизнь можно начинать строить, строить и строить. И не страшно, сколько уйдет времени на это строительство, ведь это жизнь буквально сейчас, буквально вот с какого-то момента, сказать себе, что-то в этой жизни вот не так, как я хочу. Я хочу иначе. А попробую я какие-то варианты этой жизни. Попробую какие-то варианты исправления этой жизни. Коснусь я одного, другого, третьего. Попробую наполнить свою жизнь, может быть, другим смыслом. Может быть, этим же смыслом, но по-другому. Жизнь не закончилась. А найдет повним ходом. Є жизненный опыт, є приобретення, є достиження. Їх можна использовать, на них можна опиратися і можна слідувати далі. каким то своїм путю. Мене звати Олена Миколаївна, мені 42 роки. Я розумію, що не хочу мати дітей, бо сумніваюся, що в цьому світі їм буде добре. Я сама прожила тяжке життя. У чоловіка є дорослий син від першого шлюбу. Він за це спокійний, але моя мама не дає мені спокою. Сподівається на онуків. Сахновщина. Я так понимаю, у ее мамы больше нет детей, и шансы иметь своих детей только здесь. Почему наша героиня не решилась иметь своих детей? Что и помешало? Мир грубый, тяжелый, жестокий. Мир такой, какой он есть. Сейчас такой, тысячу лет такой, миллион лет такой. Что будет через сто лет, мы тоже. Они похожи на какую-то идилию. Может быть, стоит допустить эту женщину к воспитанию или хотя бы к заботе, к ее приемным детям от мужа. Может быть, между ними стоит больше проводить, больше наладить теплых отношений, больше проводить вместе времени, чем-то беседовать, что-то говорить. Я верю, что маме и маме и дочери есть что сказать. У мене з чоловіком ще немає дітей, хоч ми разом 8 років, і дуже хочемо цього. Звичайно, кожен з нас обстижився. Ми знайшли медичні проблеми, але наші кошти не безмежні. Я дуже боюся втратити чоловіка, що він мене врешті покине, знайде іншу, з котрою простіше мати дітей. Без підпису я так розумію, що зв'язують 8 років не якась життєва необхідність, ні тула там ще щось. Явно, я знаєте, люди близькі друг другу. История знает, и каждый из нас знает немало случаев, когда муж, муж жена, пара, семейные остаются без детей. И в этом них вина. Так сложилась судьба, так сложилось здоровье их. Я уверен, что они, если дороги друг другу, они найдут выход. Выходы действительно есть. Почему она так боится, что он уйдет? Почему? Почему не поговорить с ним? насколько лично она ему дорога. Почему не задаст этот вопрос прямо? И страшно услышать какой-то негативный ответ. Но прожить с этим ответом – это умереть сто раз за одну жизнь. Насколько это важно? Если вопрос стоит в каком-то доверии и поддержке отношений, может на эту часть их взаимности посмотреть. Почему нет достаточно уверенности в их совместности? Где она нарушается? Действительно ли дети – это такая тупиковая точка? Может там что-то еще недостаточно? А с другой стороны, если кто-то из них решится продолжить жизнь самостоятельно, никто не удержит. Мы с Виталиком два роки встречались, но одружилися по залету. Чи это правда, что такие семьи недовговечны? Вот никакой связи. А если бы они вообще решили не расписываться, жить гражданским браком, что бы им помешало жить дальше с этим ребенком? Два года вместе. Люди доверяют, понимают, принимают друг друга. Я так понимаю, там любовь имеет место. Какой она степени, какие там проблемы, это отдельный разговор, но любовь есть. Если она была, когда люди были вместе, почему ее не продолжить, не распространить дальше, на ребенка, на совместную жизнь? Что подвергло их к этому браку? Два года это недостаточный срок развода. Я думаю, тут дело не в этом. А мифы и легенды, как негативные, так и позитивные, не будут преследовать человечество всегда, опираться на них не самое надежное дело. Наші страхи настільки ж матеріальні, як і наші бажання. Тож не будемо давати шансу негативним думкам навіть з'явитися. Якщо ви дійсно маєте проблеми з материнством, не дозволяйте цьому зруйнувати все ваше життя, бо воно нас одне. А ми, як завжди, чекаємо на ваші питання та історії. І життя, як завжди, ще простіше. До зустрічі.